Мы приобрели очень большой опыт на лесных пожарах, которые были у нас на Московске в 2010 году. Создана полностью карта, план взаимодействия всех сил. То есть при наступлении высоких температур, высокие температуры 35-40 градусов у нас в июле в Августе, к сожалению, будут, климат в Украине меняется, будут сразу развернуты все родовойск, это ГИ поставят посты, поставить знаки для того, чтобы невозможно было останавливаться вокруг лесов, будут перекрыты, это функция лесничества, функция главы гос-администрации, все лесные дороги, все въезды в леса, также постоянное курсирование МЧС. Все... Вышки, которые у нас есть в лесничестве, мы за счет поддержки областного бюджета оборудовали системами видеонаблюдения, постоянно дежурят вертолеты. Период будет сложный, июль-август, и мы должны сделать все, чтобы пожаров не было, а если они где-то будут появляться, то чтобы тушить их зародыш.